Да, вот, собственно, костерочек горит. Уже свечерело. Я на месте своей стоянки поставила палатку. На улице не холодно. Абсолютно, в отличие от прошлого года в мае, то, что была температура, конечно же, очень страшная. Там уже ничего не видно, да. Поэтому будем смотреть костер. И есть шоколадку. Ой. Звук костра это просто замечательно. Треск, треск, треск. Но здесь надо быть аккуратнее, потому что здесь слишком сухо все. Вот, сухо-сухо.